Мої вітання з вами програма Я знаю, як ти я її ведуча Юлія Кучеренко. А сьогодні ми знову в гостях оленки Хеленки і будемо робити ми сьогодні ляльку своїми руками. І допоможе нам у цьому майстер цієї справи Людмила Бєлкіна. Добрий день, доброго дня, Людмо. Розкажіть, будь ласка, що ми сьогодні будемо робити більш детально? Сьогодні ми будемо робити доволі просту куколку. Вона називається «Уліточка» із серії Тільда. Вот она так выглядит в конечном результате. Какие в вообще еще бывают ляльки, если вы говорите, что это простой вариант, есть еще более сложные? Это достаточно простой вариант. Это кукла, так называемый примитив. Автор ее женщина, которая живет в Скандинавии. Делается эта куколка по выкройке, по обыкновенной. Есть еще, кроме улитки, тильды, разнообразные куколки, животные. Вот это тоже куколка Тильда. Ага. Это Фея. Это вот такая хозяюшка Тильда. Она делается немножко по другой выкройке. Ага. И вот еще тоже Тильда. Это Тильда Зайка. Все эти куколки, они являются примитивными. То есть в изготовлении они не очень сложны. И для мастера, который новичок в швейном деле, в общем-то, такую куколку можно сшить за 1-2 дня. Улиточку такую можно шить, если наловчиться, можно шить за 4 часа. Ну, в общем-то, одного дня для того, чтобы сшить, не торопясь, такую куколку, времени достаточно. Кроме этого, есть еще куклы гораздо сложнее в изготовлении. Для того, чтобы их сделать, нужно обладать каким-то мастерством. Это так называемые авторские каркасные куклы. Вот, допустим, у нас есть здесь такая русалочка. Она сделана по довольно сложной модульной выкройке. У нее гнутся пальчики, она каркасная, у нее сгибается голова, хвост. У нее там утяжелитель, она в общем-то достаточно хорошо стоит. У нее расписное лицо, и на изготовление такой куклы нужно мастеру ну минимум три дня, а то и неделю. Доброе, давайте тогда будем работать улитку сегодняшнюю. Что нам для этого потребно, расскажите? Что потребно взять? Самое первое, мы должны продумать, какого она будет у нас плана, какого цвета. Вот, допустим, я подобрала для подобной улитки. Такого винтажного окраса ткань. Вот она вот такая вот в таких винтажных розочках в стиле шик. Uh -huh. Ну, мне показалось, что будет довольно гармонично. Значит, подбираем мы ткань для, собственно говоря, раковины и ткань для тела. Тоже если она будет какая-то там фиолетовая или лиловая, будет не гармонично. Поэтому ткань для тела была подобрана вот такая вот бежевая. Это uh -huh. флис. Это хлопок, это флис. Далее нам нужны пуговицы для того, чтобы сделать этой улиточке колеса. Uh -huh. Вот они вот такие вот пуговички, тоже в тон бежевые. Далее нам нужны будут мелкий-мелкий бисер для глазок. Далее нам нужны будут украшения. вот тут можно будет выбрать угу. там розочки, бантики, разнообразные ленточки и наполнитель. Наполнитель это синтепух. с чего мы начинаем работать? Мы начинаем работу с того, что мы берем вот такую вот выкройку. выкройки эти есть в интернете здесь на этой выкройке прямо сразу дана выкройка и улитки, и летающего котика. Котик нам не нужен, мы переводим выкройку где-то через стекло, где-то через что-то на бумагу. Потом бумагу пришпиливаем, я элементарно это делаю на какой-то газете. И вырезаем вот такие вот две детали. Первая деталь это сама раковина, и вторая деталь это тельце улитки. Единственное, что я немножко тело улитки скорректировала. Если делать так, как здесь, у нее голова как бы запрокидывается туда вниз. Я немножечко подправила голову, чтобы она задорно была поднята вверх. То есть коррекция выкроек по мере вашей работы, она имеет место быть. Это уже ага. такие авторские наработки, и мне показалось так симпатичнее. Да, далее мы еще работаем. всю выкройку по э, перекласть на тканы, я так понимаю, Да. Так? Я сделала несколько заготовочек разной степени, потому что у нас здесь нету швейной машинки. Это мы можем уже удалить. Вот, значит, самое первое. Мы прикладываем выкройку к ткани и пришпиливаем ее булавочками. Угу. Вот мы пришпилили специально для того, чтобы было видно, как это все прострачивается, потому что на ткани видно плохо. Я вот, вот эту штучку прострочила через флизелин, через флиз. И получается тут вот у нас прямо по выкройке. Я ее не снимала. Я потом ее оторву и выброшу, в общем-то. Вот такая получается вещь. И детали по две, до речи. По детали две. обязательно по две, да, спасибо за такое уточнение, потому что детали обязательно нужно две симметричные. Угу. Вот, вот это самое первое. Теперь, если вы пожелаете, давайте снимем булавочки да. и будем работать дальше. Поможете мне? Да, конечно. Все, будем работать вместе. Отрывайте выкройку, можете ее рвать на кусочки, мы ее просто потом выбросим, она уже не нужна. Когда мы делаем строчку, то обязательно нужно не забыть оставить отверстие для набивки. Угу. Вот у раковины отверстие для набивки у нас будет внизу, угу. а у тельца, так как тельце крепится в этом месте. К раковине, то э, отверстие для набивки лучше делать там внутри, оно потом закроется раковиной, и вот здесь ничего не будет видно, никаких швов, потому что шов будет спрятан внутри. Угу. Вот я вырезала все ниточки. Весь мусор мы должны убрать. Это тоже очень важно, потому что если рабочее место будет у нас грязное, то потом будет очень тяжело работать. И теперь мы должны через оставленное отверстие вывернуть нашу детальку. Вот у меня здесь дырочка. Uh -huh. Для того чтобы вывернуть, берем пинцет, длинный пинцет. Вот там где-то мы должны его захватить, вот, и постараться это все вывернуть. Это легко, если это еще такая невысокая лялька, а когда велика, то это это неправильно. Когда кукла большая, у нее детали крупные, и можно вывернуть даже рукой. А когда детальки очень мелкие, вот как раз мелкие детали выворачивать гораздо сложнее. Вот так она выворачивается с одной стороны и точно так же с другой стороны. Следующий этап, мы должны эти детали набить синтепухом. Это тоже пинцетом робится. Это тоже делается пинцетом. Для этого мы берем маленькими, маленькими пучочками синтепух и пинцетом С самых, самых дальних уголочков начинаем плотненько, плотненько набивать. Насколько плотно должен быть набитый, чтобы не было пустот и чтобы не было так называемой этой апельсиновой корки, чтобы uh -huh. кукла была набита настолько, чтобы была вот она такая плотненькая-плотненькая. Uh -huh. И вот эта плотненькая. Да, там много. Сколько этого сантепуха идет вот на такую? Идет довольно много. Если вот мы видим, вот здесь оно столько объема занимает, то возможно на набивку этих двух деталек такого количества даже не хватит. Вот, и самое главное, что вот та внутренняя штучка, которая была, ее нужно разделить в разные стороны, чтобы она была и слева, и справа. Угу. Вот. вот это я булавочкой сейчас закреплю, чтобы двойной слой внутренней прокладки, угу. чтобы он лег по обе стороны. Это то, что я не сказала. И потихонечку маленькими порциями. Если вы большой комок возьмете, то он просто-напросто у вас застрянет где-то посередине комом. И не туда, ни сюда. Мы уже нашей улитке делаем глазки. Ага. Глазки делаются из мелкого черного бисера в виде точечек. Вот такие глазки получаются. Ниточка берется в тон. Улиточки кончики закрепляются и прячутся. У нас уже готово, быта Теперь мы их сшиваем, я так разумею. А теперь мы делаем вот тут горловинку, чтобы стянуть краешки, угу. чтобы потом было хорошо пришивать ее к тельцу. И добьем ее до конца, и потом соединим с телом. Этот шоу будет не виден, поэтому он просто делается такой uh -huh. плотной ниточкой, крепкой и стягивается вот здесь вот кулиской такой на узелочек. Там мы сейчас добьем лишнее. Вот. Мы сейчас еще добавим. Видите, почти целый мешок этого наполнителя ушел в такое вот небольшое изделие угу. и теперь готовое тельце и готовую раковинку мы вот так вот сошьем вместе угу. и у нас уже получится улиточка и теперь ее можно просто декорировать так и потом ее можно будет декорировать сейчас мы чипляем колеса и узлы мы завязываем под, под пуговичками я так понимаю так? Вузлики під ґудзиками, щоб їх було не видно. І потім там десь ми зсередини ниточки відрізаємо. Це передні колеса, і так само ми зараз поставимо задні колеса. Тепер його украсити. Украшать каждый может по своему вкусу. Можно сделать ленточку вот здесь по ободочку. Можно поставить розочку. Можно сделать ей ожерелье. Можно цветочек. У кого на что фантазии хватит. Вот такая у нас майже готова. майже готовый равлик вышел. А я вам нагадую, що головне ваша фантазія та бажання і у вас все вийде. З вами була програма Я знаю як я її в душі Юлія Пучерен. Подивіться нас за тиждень, ви дізнаєтесь багато цікавого і з певненістю скажете «Тепер я знаю як.